महावदन्नाय प्रदायति कृष्णाय कृष्ण चैतन्यनाम्ने पूरति से हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते प्राप्त कांत गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि ॐ वृंदावई तुलसी दुग्धई प्रियावई केशवस्य च कृष्ण भक्ति हृदय देवी भक्त भक्त हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे फर्स्ट ऑफ ऑल I offer my humble respectful obeisance to the Bhagavatam Guru Pad Varma Nitya Lila Prishtam Vishnu Pad Kashtukara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Sarvam Krishna Maharaj and Nitya Lila Prishtam Vishnu Pad Kashtukara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Sarvam Krishna Maharaj Simultaneously I offer my humble respectful Dhanavad Pranam Lotus Feet of Nitya Lila Prishtam Vishnu Pad Прежде всего, я предлагаю свои земные поклоны Дарватранану, моему Гурудеву, не телево правительство Мишнупад, а что Тарасачищима Бхактина, это вам Гурудеву Махараджу, а также не телево правительство Мишнупад, а что Тарасачищима Бхактина, это Сильна Ранга Сану Махараджу. Также предлагаю свои земные поклоны Шри Рани Махараджи, Шри Гавинда Махараджи, Шри Махараджи, Шри Дарга Свами Махараджи, Бхактирама Пуга Свами Махараджи и всем старшим Вайшнавам Вайшнаве и собравшимся гостям. So, one day I also talk about two kinds of bhakti. One is called Vaidhi Bhakti and one is called Raganga Bhakti. Однажды я уже объясняла, что существует два вида бхакти – Вайди бхакти и Рагануга бхакти. Вайди бхакти leads to Вайкунтха, а Рагануга бхакти, if you practice Рагануга бхакти under guidance of expert guru and sadhaka, then you attain to Guru Vrindavan. Вайди бхакти, она ведет на Вайкунтху. А Рагануга Бхакти, если вы совершаете этот баджан под руководством опытного преданного, то он ведет на Голоку Вриндавана. And especially Gaudiya Vaishnav, their aim and object are to serve the lotus feet of Srimati Radhika under guidance of Gaudiya. И цель, истинная цель всех Gaudiya Vaishnav — это достичь служения Шримати Радхике. Под руководством Рупы Госвами. Рупы Мадхари. This is very very real. That is called a pivot of Tantra Durlabh Dhanudhanudhya. Но это очень-очень редко оттенка Судурлабха. Because our Shastra also says, Bhukti Mukti Lord will give very quick, but Lord He does not give easy to the Mahi. Говорится, что Бхукти и Мукти достичь очень легко, но не так-то просто достичь према бхакти. So for this regard, this bhakti, prema bhakti is called the sudurlabha. Sudurlabha means very very easy. Бхакти по этой причине является sudurlabha, то есть очень-очень редко, не так-то просто его достичь. In this word, sudurlabha, This word Bhaktivinoda Thakur explained, if you have no
bhajan chaturya, its attitude of your bhajan, then you will not attain the highest frame of prema bhakti. И Бхактивинода Такур объясняет, что в этом мире вот эта бхакти, она очень-очень редко. И если у вас, вы не обладаете баджана чатурией, то есть искусностью в баджане, то никаким образом невозможно достичь этой возвышенной цели. This bhajan chaturya expertism to karma bhajan sadhan, and we have to associate with high class exalted bhagavasik sadhu puja. И чтобы достичь вот этой вот баджана чатури, искусности в баджане, опытности, то необходимо совершать баджана садхан под руководством возвышенного преданного Господа. For this regarding Chaitanya Charitamrita, we see the conversation between Lord Chaitanya Mahaprabhu and Ramananda. И в Чайтанье Чаритамрите представлен диалог Чайтанье Махапрабху и Рай Рамананды. Кришна Бхакти Прасахавита Мати Криятан Види Кутопи Лабдате Татрапи Лоула Муллам Джанма Кутиш Крити На Лабдате. According to your previous Sukriti pious activity, you have attended to the Prema, but if you have greed to listen high-class Brajarasa Katha from the lotus lips of expert Brajarasic Sadhu and Guru, then your greed will come to the energy. И там как раз-таки они начинают, что никакие сукриты, никакие благочестивые бхакти, они не смогут помочь вам достичь вот этой вот самой наивысшей цели в раджарасе. Но жадное слушание, стремление совершать баджан под руководством искусного в раджарасе саду и гуру, оно как раз-таки приведет к этой цели. So for this regard, Рагануга Bhakti's fond name is called also Lobhamai Bhakti, the greed of delusions of the Lobhamai. И Рагануга Бхакти, у нее есть также другое название, это Лобхамай Бхакти. То есть это означает, что жадное стремление совершать баджан. So this greed actually coming from the mercy of Guru and Krishna. И вот эта вот жадность, она приходит как раз таки по милости, только лишь по милости Гуру и Кришны. So, Śrīla Viśvanātha Chakravarti Pāda, Rāgbhartma Chandrika also discussed how we will get the greed. And when the perfect greed manifests in our heart, there are the three symptoms of it. И Śrīla Viśvanātha Chakravarti Thakur, он объясняет своей Рагбхартма Чандрике, что достичь этой рагабхакти, этой жадности можно только, в общем, есть три симптома этой жадности. That time, sadhak, we have to perform bhajan and sadhan and following the all the 64 links of Devi Bhakti and always stay in braj and associate with high class И вот эти три как бы симптома, то есть как этого можно достичь этой жадности, то есть совершать баджана саджана, следовать 64 ангам преданного служения, жить во Вриндаване, также общаться с возвышенными преданными Раджа Расика Садху Гуру. Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами in Sri Govinda Lilamrita Granta also he quoted one verse. И Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами в своей Говинда Лиламрите он процитировал один стих. Си Радха Прамо Бандхуст Чарано Камалю Есо Си Саддо Брахма Я Саддо Прему Сива Бражо Чарито Пари Гаро Лулкальдха. That means very very rare to attain lotus feet of Krishna, who is the very nearest and dearest Srimati Radhika, that is Radha's pranabandhu Krishna. И в этом стихе говорится, что достичь лотосных стоп Кришны, который очень дорог Шримати Радике, это не так-то просто. Esa sesaddha agamma, that means Brahma, Sivas and Ses and Lakshmi Devis cannot attain that highest prema.
И в этих словах говорится, что Брама, Шива, Шеша, Лакшми Деви также, они не могут достичь вот этой вот самой наивысшей премы также. Because highest prem, gopi prem or other prem, this is very very rare. Потому что это наивысшая према, гопи према, рада према, она очень-очень редка. Once Bhagu Rishi, he asked to Brahma, how will you attain the highest Braja Prema? Однажды Вайдхури Риши, он спросил Брахму, как нам достичь этой возвышенной Браджа Премы. And that time Brahmaji told to Bhagu, I perform bhajan and sadhan 60,000 years how to attain the one the sprinkle to dust of Srimati Radhika, but I can't attain. И Брахма ответил, то что я совершал баджан 60 тысяч лет, но я так и не смог достичь самой маленькой крупиночки со стоп Шримати Радхики. Сушти варсо сасрани мая топу тапа пура нанда гопа вирасвинам паду рену лабду тадапи но мая лабда тасам ви паду рену. То Брахмаджи то 60,000 years I perform bhajan and sadhan how to attain the once the dust of Brajagopis, but it's impossible for me. И Брахма, он в этих словах он отвечал, то, что 60 тысяч лет я совершал тяжелые аскезы для того, чтобы достичь только маленькую пылиночку со стопа в Раджа-гопи, но я так и не смог достичь этой цели. Even Lakshmi Devi, she cannot also attain the food dust of the Brajagopis. Даже Лакшми Деви, она не может достичь пыли со лотосных стоп в Раджа-гопи. And even Uddhav, still he also pardoned hard state in Braj on the bank of Uddhav Kunda. И даже Уддава, он до сих пор совершает тяжелые аскезы, чтобы достичь Раджа-расы на берегах Уддава Кунды во Раджа. So how will you attain the highest Braja Prema Gopi Bhava? И как же нам достичь самой наивысшей Браджа Премы Гопи Бхавы? Then that time Krishna Das Kaviraj Goswami in this sloka also explained Braja Charita Pari Garo Luluko Labha. If you have the deep greed, that is what Garo Luluko, deep greed, then how to attain the food dust of Braja Gopis? И в этих словах Шрила Кришнадас Кавираджа Госвами он объясняет то, что как же достичь вот эту вот самую глубочайшую, смешную жадность к лотосным стопам в Раджа-гопи. This greed, that means if you listen the Brajacharit Katha Gopi Bhava Mahabhujya Paripadi Savana Kirtana. In this verse, Vishwanath Chakravarti Pad also says, if you have to greed Gopis have Madhurya and Savan Kirtan, then solely greed will come to one specific mood of the Brajagopis. И как раз таки этого жадности можно достичь, слушая в Раджа Чаритхатху. И также Шрила Вишнуа Чакраварти Пад говорит, то, что достичь вот этой вот Гопи Бхавы, то есть можно только совершая Киртан, Шраванам и Киртанам. So when sadhak will come in the stage of nistha, ruchi, asakti and bhavadasa, that time essentially these types of greed will manifest in heart by the purpose mercy of guru and krishna. И говорите то, что когда садхака он достигает стадии нистхи, затем ручи, асакти, бхавы, и вот постепенно эта жадность, она возрастает в его сердце. There are two kinds of sadhu. One is called jatorati sadhu, another is called the ajatorati sadhu. Потому что существует два вида садхака. Первый называется jatorati sadhaka, а второй называется ajatorati sadhaka. Jatorati sadhu, roti manifested one's heart, that is called jatorati sadhu. Jatorati sadhaki — это те, у кого рати проявилась уже в сердце.
और अजाद्य रति सदा रति येट नॉट मैनिफेस्टेड ऑन हिज हार्ट बट स्टिल इज परफॉर्मिंग हार्ट पोस्टेरिटीज एंड भजन साधन ऑल्सो अटेंड दैट थिंग. А джатарати садаки — это те, у кого рати не проявилось сердце, но у них все еще есть жадное стремление достичь этого. And that time so much hankering will come, how to attain that high spring. That time Guru realized the heart of his disciple, then Guru will give direction and how to attain that high spring that you have in soul. И как же достичь вот этой наивысшей Бхакти-приямы? Только когда Гуру, он увидит, что ваше сердце уже готово к этому, тогда он даст все наставления, как этого достичь, для смелости. So for this regard, Narottamdas Thakur also explained, sadhane bhavidevyaha, siddhadehe padetaha, prakka apakka makta se vichar, takile se premphal apakte sadhana gati, भक्ति लक्षण प्रसाद प्रेम भक्ति चंद्रिका भक्ति रूपे श्रीलोक नरोत्तम दास ठाकुर एक्सप्लेन व्हेन साधक विल कम इन द स्टेज ऑफ भावदशा दैट टाइम ही आल्सो अब्सॉर्ब हिज ओन सिद्ध दिया. И Нароттам Дас Тхакур в этих словах объясняет, это объясняется в Прем Бхакти Чандрике, что когда садака он достигает уровня бхавы, то он осознает и погружается в свою сиддхадеху, в свой изначальный образ. And so in also Gita also saying that time he completely absorbed his mood of siddhadeha day in day and night, then thinking about his sadhana and how to attain his perfect sankalpa. И когда он достигает этой стадии, то он день и ночь он думает, как же мне достичь моей наивысшей цели. So this is the teaching of Lord Chaitanya Mahaprabhu, how to absorb his own siddhadeha. И таково учение Шри Чайтаньи Махапрабху, как погрузиться в свою собственную сиддхадеху. Мане мане сиддхадеха пария бхаван, ратри дине Радха Кришне каре вишуда. And that time in his mind, he remembered his siddhadeha and served to Divine Kula Radha and Krishna. И тогда его ум, все его существо погружается в его свою собственную сиддхадеху и в лилы Рады и Кришны. Шримад Бхагавад Гита also explains, jam jam bhāpi smaranam bhāvam tajjante kalivaram tam tamiviti kuntiyo sadātta bhāva bhāritaha. At the time of the death, one who remembered to something and that time he will get that cancer. If Shrimad Bharat Maharaj, he and at the end of his life he remembered the dia, so he got the dia. If Shrimad Bhagavatam, в этой шлоке, которую процитировал Гурудев, объясняет, что в момент смерти, о чем думает человек, того то тело он и получит в следующей жизни. Например, как с Бхарата Махараджем. Бхарата Махарадж, он в момент смерти, он о чем думал? Об олененке. В следующей жизни он родился как олень. In the same way, Srimad Bhagavatam also explained Puranjan and Puranjani, Puranjani, Puranjan. He absorbed with the female Puranjani and next life he got the female body Puranjani. И также есть такой пример Пуранджини, который думал о своей жене Пуранджини. В следующей жизни, кем он родился, он получил женское тело. In the same way, there are many, many evidence. One who remembered his siddhadeha, then he will attain his perfect sankalpa. И поэтому существует много-много примеров и доказательств того, что, о чем мы думаем в момент смерти, того мы достигнем. Достигнем нашей наивысшей цели. So, Vishwanath Chakravarti Pad, Ananda Chandrika Tika, and Ujjal Nirmani also explained in this way. И еще Vishwanath Chakravarti Pad, Ujjal Nirmani объясняет таким образом. Ананда Чандрика Тика. He explained in this way. Идалиса рагонио с рагануга
Садхопаванто ништха ручи асаптикадам адик пакчанг рурая кусчит тен джанмуни жади жат према супанки сухи бхагавато сакшадо сева по банто дьянтарам ива тат падави In this way, Raganuga Sadha, Kheli Patham, His Bhajan and Sadha, Nishtha, Ruchi, Asukti, Bhav and Prema. That time he will be direct served to Lord and to Dasan. И объясняется здесь, что Рагануга Садха, когда он Sorry, Гурдах, I didn't catch. Нистха, Ручи, Асакти, Бхава и Према Доша. Yes. И когда он достигает Нистха, Ручи, Асакти, Бхава и Према Доша, and that time he can take Дарсан to Lord, serve Иштадеву. Тогда он сможет получить Дарсан Господа и служить своему Иштадеву. And that is called, that time Lord will give him in his Bhagavat Seva Upajogi Deha. И тогда Господь ему даст его Bhagavat Seva Upajogi Deha. That means that time his body is called transcendental. Это значит, что к этому моменту его тело станет полностью трансцендентным. So, in this way, performing bhajan and sadhan and guru nishtha, vibhakti, pain, so much Utkanta means eagerness thinka. И совершая таким образом бхаджан садхану, садхака он приобретает гуништху, гуру бхакта, и самое главное приобретает утканту, вот эту вот сильную жадность. Because Raganuga Bhakti is two things that are important. That is called utkanta and abhis. Utkanta means eagerness, abhis means absorption. И как раз таки в Рагануга Бхаджане важны, очень важны две вещи – утканта и авеша. Утканта – это жадность, а авеша – это погружение. As like if anybody is very thirsty, then he is searching where will get the water. Because without water, he can't survive his life. For this regard, always he is looking, where will get the water, where will get the water. Это пример такой приводится, что если у кого-то очень сильная жажда, он только и будет думать, что то он как мне достичь, найти воду, как мне попить. In the same way, Raganuga Bhajan or Sadhakas, this is the Utkanta, how will attain the lotus speech of Srimati Radhika and serve that her lotus speech. И таким образом Рагануга Садхаки точно так же, как человек, который страдает от жажды, они стремятся, у них постоянно вот это желание, как мне достичь служения Шримати Радхи, как мне напрямую служить ей, ее лотосным стопам. Ро Бхактима Тхакур говорит, Брадзе Гопи Бхав, Хуи Беса Бхав, Ано Бхава Нанды. That time Брадзе Гопи Бхав will come. And no any other mood come in his heart. No any material desires, no any other mood, no Sokho, Dasya, Vatsya, only how to attain Braja Gopi Bhav. So saying Braja Gopi Bhav, Vai Vesa Bhav, Ana Bhavana Gopi Bhav. И в этих словах Шрила Бхактивинода Тхакур он объясняет то, что садхака к этому моменту у него образуется такая сильная жадность, что как мне достичь этого Браджа Гопи Бхаву. И когда у него это появляется, то ему уже никакие другие настроения не нужны будут, никакие нематериальные желания его не будут беспокоить, а также другие настроения, сакья, вацалья, дасья. And for this regard, Subhishana Chakraborty Pad also explained by the causes mercy of Yoga Maya. Yoga Maya, she will arrange how to take birth in Braj Vrindavan, in the home of Braj Gopi. И Шрила Вишванатха Чакраварти Тхакур, она объясняет, что по милости Йога Майи, она все устроит, чтобы вы родились во Врадже, из лона Врадже Гопи. That is called Gopi Garbha Jato. That time he will take birth from the home of Braj Gopi.
Это называется гопи гарбаджата, то есть рождение из лона гопи. Because only that deho, that body, and you can attain sneha, man, puna, rag, urag, bhav, mahabhav, and then you will earn sat, dhyan, puna, rag, and krishna. И объясняется то, что только в этом, в этой дехе, то есть именно только в этом теле гопи можно достичь таких уровней, как нехаман, твенай, раг, бала, ману, агнубава. То есть необходимо только тело гопи, чтобы достичь этих настроений и служить человеку. In the sadhak stage, that time is so much hankari, so much lalsa, to greed, how to take birth in braj. И у садаки должно развиться вот это сильное желание, вот эта жадность, как же мне родиться во Врадже. So, Натхамдас Тхакур explained, Кави Вишабхану Куре, Ахира Гопира Гаре, Ана Хуия Джанами, Явате Амар Кави Е Паникрана Хави. So, Натхамдас Тхакур explained, When I will take birth in Вишабхану Куре, Баршан, and I will take birth in Gopo family and will be there one gopis and Ishwanath. I will meet in Javad. Ишванат Дастакур объясняет, как же мне родиться на Вашане вместе с Вишабаном Махараджем и затем выйти замуж в Явате. So in this way, Shraddha to pray. Then step by step, sadhaka, how to achieve perfect sangha. Таким образом, садака он совершает свой путь от шрадхи до приемы. And that time his mind completely 24 hours absorbed with his sadhaka of given to Radha and Krishna. И ум этого садаки, он 24 часа погружен погружен в лотосные стопы Радхи и Кришны. So that is that is called the very high level stage when sadhu to engage this mode, bodhi bhava mode. И это очень-очень возвышенный уровень, когда садхака восходит на этот уровень, и в него появляется желание, жадность, как не достичь его супремы. And that time his heart no any kinds of material, yes, no lust, no any other material thing. И к этому моменту у садхаки в сердце нет никаких материальных желаний, нет ни жадности, ни вожделения, ничего вот этого. Сила бхакти, сила Jiva Goswami Pad in Bhakti Sandarbha very clearly explained in this way. Srila Jiva Goswami объясняет свои Бхакти Сандарбхи. И Пауруша Викара Ади Индри Мавдаджа. And that time he had no any kinds of material and sense gratifications. К этому моменту у садхаки в сердце нет никаких материальных желаний, чувственного удовлетворения. And that time 24 hours he absorbed how to attain Braja Prem and how to serve Srimati Radhika under the guidance of Brahma. И он 24 часа погружен в Раджа Прему и в желание, как служить Шримати Радхике. So this is the high stage how we attain this. This thing is Lord Chaitanya Mahaprabhu. This is the highest plane that is called Mandirbhav all over the world. И вот это самый наивысший уровень, который вообще можно достичь. И именно Эви раздавал все читания Махапрабху, когда он проявлял свои земные лилы. То есть он раздавал, что Манджари Бхава. And that things also Rupa Goswami Pad explained in his unpersonal book, Buddhadhamandar Nadagam, Anarpita Charing Chirat, Karuna Vatirana Padam, Samar Payato Unnato Ujjalasam. This Rupa Goswami Pad explained, Anarpita Charing Chirat. И Сила Рупа Госвами Пад Видада Мадри Натаки объясняет в этой шлоке Анарпита Чарин Чарат. Because Lord Chaitanya Mahaprabhu displayed the highest plane.
And, but how we get the highest plane? And this process is that the Adi Shraddha, Sadhu Sangha, Vimuktiya, not feeling this Chaduchi, Asakti, Bhavante. И Господь Чайтанья Махапрабху, Он распространял наивысшую прему по всему миру. Но как этого достичь? Да, дан определенный процесс, которому нужно следовать. То есть первое — это Адав Шрадха, Баджана Шрия, Анат Хневрити, Ништха, Ручи, Асакти, Бхавати. И Бхактисиддха Бхактивинода Тхакур, он объяснил это также в своей Джайва-дхарме, что как достичь садхи вот этих Акадаши Бхавы, 11 настроений, а также Панча Доши. And that Siddha Pranali, Gurudev, bona fide guru, he will indicate is bona fide disciple. И эти Siddha Pranali даст истинный гуру истинному ученику. So, Gurudev, Шрила Гурудев, Шрила Нарайан Госвами Махарадж, он говорил то, что и каковы же вот эти Сидха Пранали в нашей линии Гаудия Вайшнав, в линии Бхактивинода Такура, Бхактивиданта Сарасвати Прабхупады. Это слово, которое надо писать. The Kirtanya Sadhavari, returning chanting of the holiness, remains continuous. That then Bhav, Guru Bhav, ultimately manifest in your heart. That time Guru just helped you and indicated. И Киртания Садхари — это когда вы постоянно погружены в певание святого имени. И тогда Гуру, он будет просто помогать. Как в каком направлении двигается? And this time have to need gunista, the loyalty of the lotus feet of the guru. И необходимо гуру ништха, то есть очень сильная вера в лотосные стопы Гурудева. And he, no, guru ништха means not only he is diksha guru, he had to guru ништха with his guru parampara and all his line of living life, guru parampara. И гуру ништха — это вера не только в твоего дикша гуру, например, гуру во всю нашу гуру парампу, во всех ачарьев нашей линии. So in this way, Bhaktivinoda Thakur, he also composed there the original guru parampara, this kirtan, Krishna Hari Chaturmukh, Bhagavan Krishna Sevani. In this way, explain what is our guru parampara. Шрила Бхактивинода Такур, он как раз-таки создал вот этот вот баджан, где описывается вся наша парампара. Who is not in the line of our Guru Bhagavan? We should not associate with them, we should be and avoid them. И тот, кто не входит в нашу Гуру Парампару, вы не должны с ними общаться, вы должны их избегать. And because Guru Nishtha, that is called Guru Parampara, loyalty of our Guru Parampara. This is very important. What will Bhaktivinoda Thakur Dasamura Tattva? First he quoted this Amnaya Praho and Guru Parampara Prapta Vedavani. We have to как раз таки учение нашей Гуру Парампаре, оно наивысшее, является наивысшим. И Бхактивинода Такур, он в своей Гаямадхарме объяснил это Дашанама Таттву. Первое — Амная Праха, то есть доказательство всех наших ачарьев. So this is very important. Nowadays many people they have no guru nishtha, no loyalty of his guru, running here and there. They are thinking they will get highest braja prem. Even they give up the sannyas, going to Baba Nibesh and Shuddha Pranali. This is not guru nishtha. This is one kind of offense. Prata. И в наше время это как раз таки очень опасно, то есть необходимо очень строго следовать всему, чему нас учат наши ачарьи, наши парампуры, потому что даже в наше время такое случилось, то, что саньяси, они могут бросить саньяси вешу и уйти к бабаджи на Радхакунду.
they are not in the line of our Bhaktivinoda Thakur. Bhaktivinoda Thakur, Bhaktivinoda Prabhupada, Bhaktivinoda Swami Maharaj, they are not in that line. Should not be associated with them. И вот эти вот Бабаджи с Радхапури, они не в линии Бхактивинода Такура, и поэтому никоим образом нельзя с ними общаться. At that time, Бхакти Прадан Кесава Самитра. He so much wrote many things against our Бабаджи Сампрадая. Those who are not lying, who are Бхакти, Бхактивинода Такура, Бхактивинода Прабхупада. That time he wrote many articles. И во времена Шрила Бхакти Прадан Кесава Госвами Махараджа, он написал очень-очень много статей, которые, в которых он объясняет то, что они не в линии Бхактивинода Такура, это не учение, то есть он писал против них. Even Srila Gurudev Narayana Goswami Maharaj, he also wrote one grantha, Grantha Panchaka, and he also explained and this thing. You should not associate with and those who are not in the line of our Bhaktivinoda Prabhupada and Bhaktivinoda Thakura. Также Гурудев Шрила Нараян Госвами Махарадж, он написал очень много статей против Бхагаджи, а также одну книгу Грантхам Панчикам, где объясняется, что вы не должны общаться с теми, кто не входит в линию Бхактивинода Такура, кто не следует им. Those who are called so-called devotee, they don't have just to acting the role of taking diksha from Guru, but not understand Gurudev's internal mood. So they are being here and they are not completely one. И те, кто являются притворщиками, то есть как бы неистинно, они приняли посвящение у гуру, но они не поняли его внутреннего настроения, они не следуют ему. И тогда сейчас можно посмотреть, что происходит. Они ходят тут и там, не знают вообще, куда приткнуться. Especially Bhaktivinoda Thakur is Kamala Manjari. And Srila Bhaktivinoda Prabhupada is what they call Narayana Manjari. И кто такие ачарьи нашей линии? Вот Бхактивинода Такур, это кто? Это Камала Манджари. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупад, это Наяна Мани Манджари. Наш Гурудев Шрила Нараяна Госвами Махарадж, он кто? Шрила Шрирамана Манджари. So, Gurudev, he gave everything in his books, in his Harikatha, even he gave to Gauri Mantra everything, but they don't understand. Gurudev Mohan and the Rani, here and there, and who takes us into the world. Shri Gurudev gave Babaji Mantra, Gurudev? Babaji Mantra, sir? No, Gurudev gave the Gopi Mantra and Gopal Mantra, Kamdhati, everything. But here and there, towards the Babaji Sampradaya, and that is called the offense of Gurudev. Shri Gurudev, он в своих лекциях, в своих харикатхе, в своих книгах, он дал все, он также дал гопи-мантру, гопала-мантру, все, но все равно люди, они как бы бегают из-за там, ходят туда, к Бабаджи. Это называется оскорбление гуру, гуру Апарадха. So we have also explained Bhaktivinoda Thakur in detail. Guru Parampara Jano Bhalo Mate. He very giving this, interested this word, Guru Parampara Jano Bhalo Mate. Very carefully, you have to know about Guru Parampara. Бабаджи Сампрадая, they are not our Guru Parampara. So, should not associate with them. И вот в этом бхаджане, посвященном Гуру Парампаре, Бхактивинода Такура пишет, что вы должны очень тщательно изучить учение ачарьев нашей линии. И те, кто не ходит в нее, вы не должны общаться с ними. Вы не должны идти в Бабаджи. А Бабаджи не ходит в нашу Сампрадаю. So in this way, step by step, Guru Bhajan is the Sadhan. Then, so Bhaktivinoda Thakur explained in this way, Siddha Deha Naluhiya, Bhajan Bhakti Bhaktivinoda Thakur also explained in this way, Adhikara Naluhiya, Siddha Deha Bhavi, Viparjaya Buddhi Tath, and if there is no qualification and is thinking I am this Manjari, then in bhakti you are doing this. И в своей бхаджане Рахасе Шрила Бхактивинода Такура он пишет то, что необходимо шаг за шагом совершать бхаджану садхану. И там в Вишлоке он объясняет, и того, у кого нет квалификации, но он пытается как-то медитировать на свой собственный образ,
я там кто-то или кто-то, то он может потерять все, он может утерять бхакти. So, have to take adhikar, adhikar, you have to take. Adhikar is one, how to attain bhava-dasa. That time, you will be qualified to receive the mandiri bhava. And that time, bona fide guru or bona fide sadhu indicates of your naam, roop, indicates. Необходимо достичь вот этого адхикара, достичь уровня бхавы, и тогда под руководством возвышенного гуру, этот гуру, когда увидит, что вы уже квалифицированы и готовы, тогда он даст вам манджари, настроение манджари, он расскажет вам о вашей руке, о вашей форме, как вы выглядите, сколько вам лет, все вот это вот объяснит. So everybody should be intent, Bhajan Dasa, Bhaktivan Thakur, this verse, adhikara nalabhya, siddha deha bhavi, viparje buddhi tar shakti ro bhavi. And if he has no qualification, and he is thinking, I am this manjari this thing, that he will be fall down. And he will go to the hell, because he committed offense against the Guru. И в этом стихе Бхактишрила Бхактивинода Тхакура он объясняет то, что пока вы не достигнете квалификации, и вы будете медитировать, я такая-то или такая-то манджари, то вы непременно пойдете, и вы отправитесь в ад. And before attain this bhav, you cannot switch imaginary or to these things. And this is the conception of our Guru Bhava. When sadhu will come to the stage of bhav dasa, roti and bhav dasa, that time you will be qualified. So for the Bhaktivinoda Thakur, Jagadharma, last chapter of Jagadharma, explain and this 11th mood and 5 stages of Panchadasha. И в последней главе Бхаджана Рахати Шрила Бхактивинода Тхакура он объясняет вот эти 11 настроений, Кадаши Бхавы и Панча Доша, вот эти 5 стадий. И если садхака, он достигнет уровня Бхавы, пытается медитировать на вот этот свой вечный образ, то он все потеряется. Только лишь достигнуть Бхавы, он сможет все понять. So this is very important. The khanti rabrata karatam, brakti, manasunnata, asabandhu, sumudkantha, namudani, sadaruchi, asukti tole gunanukhane, pati tole vasukti stole, uttardhu, sadarita bhavan kuru. This is the 9 symptoms, one who attained the bhava. И в этой шоге, которая процитировала Гурдев, объясняется 9 признаков достижения бхавы. And associated with these kinds of high-class exalted Rajarishit Sadhu and Guru, and remembering this Katha, as like Rupa Goswami, Sanatana Goswami, how did they perform bhajan and sadhan in Vrindavan? Я общаюсь с возвышенным Раджарасика, Саду и Гуру, слушаю Катху в Вриндаване, слушаю о том, как Рупа Госвами, Санатана Госвами, они совершали бхаджан, мы сможем достичь этого настроения. So this is the process of all this. Guru Vargas are giving this process. And so again and Gurudev also again and again you do Jaiva Dharma and Dasamon Kastha. И таков процесс, который дала наша Гуру Варга. То есть как достичь... Да, и это объясняется в Джайва Дхарме и Дашамула Датве. То есть постоянно читать. One life, if you have Guru Nishtha, loyalty of Guru, then your life will be successful. Guru Nishtha, not so easy. Guru Nishtha, и в одной, в этой жизни вы должны достичь Guru Nishtha, то есть поклонение Гуру, то есть следование. Guru Nishtha, any circumstance, I will not give up my life. И Guru Nishtha что означает? Что какие бы ни были препятствия, я не оставлю своего Гуру. Many unqualified persons say, oh, I have Nishtha Guru, I am going to the highest platform. So that means Gurudev, he is lower platform, they are going to the Babaji Sampradaya, they are higher than our Gurudev. Impossible. Многие говорят, что, о, я там достиг Гуру Ништхи, но потом они идут к Бабаджи Нарадакунду. Это что означает, что Гурудев их ниже? То есть это великое оскорбление. They are thinking, and their Бабаджи Сампрадая, they are higher platform. And Gurudev is maybe what is called primary school or high school, and Babaji Sampradaya, they are as like in Vasishtha, they are saying, oh, we are going to Vasishtha, so we are not committing offense.
О май гад. И вот некоторые сейчас как думают, что Баба Жижимбрада это все такое, это как университет. А школа Гурудева это всего лишь как начальная школа или колледж. То есть вот такое сейчас есть. So they are completely offenders, aparads, guru aparads. Because they are thinking our Gurudev is lower and Baba is higher. They are higher. They are going to university. И те, кто так думает, что «О, просто мы сейчас прошли какую-то школу там начально, сейчас мы начинаем ходить в университет». То есть это нормально, мы не совершаем никаких оскорблений, это ужасно, это великие аппараты. Гурудев told, one life, if you just read one sloka of Upadesamrita, first sloka, Vacho Begum, Manasa Kudho Begum, Dhyaya Begum, Durvastha Begum, Etan Begum, Jo Vishoji Dhiro, Sarvam Begum, Padvin Sisa. First sloka have to learn. Learn means practice. Your life is practice. И Шрила Гурудев, он постоянно говорил, то, что в этой жизни вы постоянно должны выучить хотя бы одну шлоку, первую шлоку Упадешамриты. Но выучить что значит? Следовать. And then you go to the high class, to the university. First sloka Upadesamrita, one life you practice. Not easy. И нужно, необходимо практиковать вот эту вот одну жизнь, первую шлоку Упадешамриты. Тогда вы поступите в наивысшую школу. So every Gurudev college also told that every day you have to learn this local Vacho Begum, Manasa Kudho Begum, Dhyaya Begum, Udar Upastha Begum. And Mahaprabhu very strictly this also told you. Шрила Рупа Госвами что говорил? То, что необходимо в этой жизни постоянно, каждый день повторять эту шлоку, следовать ее наставлениям. Тогда это возвысит вас на самую высшую платформу. Это учение Махапрабху. So very carefully, don't associate with the person who is not in our Guru Parampara. Будьте очень аккуратны. Не общайтесь с теми, кто не входит в нашу Guru Parampara. And always give to respect those who are in the line of our Guru Parampara. И всегда выражайте почтение и уважение тем, кто входит в нашу Guru Parampara. Sri Bhaktivinoda Prabhupada, in his many articles also explain in this. People are not reading books, just they are going here and there, they are thinking, oh, Baba Shankara is speaking very nice, Rasa Katha, Radha Radhani's Katha, Radha Rasudhanidhi, Govinda Lambri, maybe you jump and to listen these things. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Пад, он написал очень много статей, в которых как раз таки говорил, что люди они просто не читают книг, они ходят тут и там, ничему не следуют, и они думают, что о, бабаджи не говорят наивысшую катху, Радарас Сиданидхи, Говиндали Ламы, это все вот эти вот высшие настроения. You can read, but very carefully. If you once your senses are controlled, you have to read the Govinda Lilamrita and the Sri Krishna Bhavanamrita, Radha Rasamrita. If you not control your senses, then natural conception will come and then you fall down and go to the other. И только если вы достигли того уровня, когда вы можете контролировать свои чувства, то вы можете читать все эти возвышенные книги. Иначе вы просто пойдете и все утеряете, если будете читать. Oh, very carefully, those who are to associate with associate with Baba Shankara, should not associate with them. Avoid. Будьте очень осторожны. И те, кто общается с Бабаджи, вы должны их избегать. There is of course also one kind of sahaja sutri making. Our Gaudiya Sampradaya, especially in Bhaktivinoda Bhagavatam, the Prabhupada, the Prabhupada, Krishna Prasanna, he is called Acharya Krishna. And mostly he also wrote against the Babaji Sampradaya's what they are doing. И наши ачарьи, такие как Бхактивинод Такур, Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупад, Бхактипрагьян Кешава Госвами Махарадж, они кто? Они являются ачарьи Кешари, ачарьи любые, и они постоянно писали против Бабаджи, много статей и книг. And especially Mahaprabhu also, Трисанга, Трисанги, Санга, or Кришна Бхакта, always about these three persons. Трисанга, one who legally associated sex with the ladies, had to avoid. And one who also associated
and with the illegal sex with the lady also, that is three combination. And third, associate with the Krishna Abhakta, who is a devotee, always also associate and for the avoided. И Махапрабху, Шри Чайтанья Махапрабху, он говорил то, что вы должны всегда сжигать три вида личностей. То есть первый — это стри санги, те, кто общается с женщинами, то есть незаконные половые отношения. А также второй вид — это общаться с теми, то есть ну, как бы вы сами должны общаться с женщинами, потом общаться с теми, кто общается, тоже незаконные отношения. Вот, с противоположным полом. И последнее — это Кришна Абхакта. Те, кто являются непреданными, вы не должны с ними общаться глубоко. So, again, even our Gurudev, he gave everything in Hindu, in his lecture, everything is there. Very powerful lecture, everything is potential there. So, no need to do the Bhavani Sampradaya, they do the new thing. That is not, just to cheat it. Наш Шрила Гурудев, он в своих книгах дал все, дал все эти возвышенные настроения, дал все настроения. И не общайтесь с теми, кто этому не следует, потому что они обманщики. So, very carefully and everyday chant Hare names one like Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, and Guru Nishtha. Already I am being interested in what Guru Nishtha. Guru Nishtha means confident always with Guru Dev. Guru Dev Nishtha means always absorbed with Guru Dev. Conception, Gurudev, Vichar, Bhajan, Vichar. Нужно воспевать, Гурудев сказал, один лах святых имен, то есть постоянно воспевать святые имена и иметь твердый Гуру Ништху. Гуру Ништху — это что такое? Это погружение только лишь в мысли о Гурудеве, о его наставлениях, то есть развить вот это Бхакти Вичар. And as I Bhakti Pradhan Kasyapa Sri Maharaj, how he has Guru Nishtha, he is with the Bhakti and the Prabhupada, always he is remembered Prabhupada, Prabhupada, and he was crying in Sagarita. И такой пример, например, из жизни Бхакти Павлян Кешава Госвами Махараджа. Когда он вспоминал о своем гуру Бхактисиддхарте Сарасвати Прабхупаде, у него сразу начинали течь слезы, он не мог даже слова этого произнести Прабхупада. Even his own brother, just a little bit, what is called, and not same mood of Bhakti Siddhanta Prabhupada or some things, then he also rejected and he did not associate it. И также с его собственным братом, когда он начал не следовать настроению и наставлениям Шрилы Бхакти Сиддханты Сарасвати Прабхупады, он его немедлительно отверг. Бхакти Прагган Кешава Госвами Махарадж, if he will reject his own brother, Bhakti Pragyan Kesha, потому и Шрила Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махарадж, он отверг собственного брата. Почему? Потому что он не следовал наставлениям и концепциям Бхакти Сиддханты Сарасвати Прабхупады. So he has Nishtha with Guru. Guru Nishtha means Guru Nishtha means always absorbed with the conception of Guru, Guru Vichar. What my Guru Dev is saying? You have to follow the same conception. И что такое Гуру Ништха? Это следование концепциям Гуру Дева, Гуру Вичару. То есть, что сказал мой Гуру Дев, я этому следую без всяких спекуляций. То есть, как он сказал, я делаю. We heard from Guru Dev. If anybody criticize Bhakti Hanta Prabhupada anywhere, that I am Bhakti Prabhupada, this is my Maharaj. That moment, he also wrote many articles against the Bhavaji Sampradayas. Еще Гурудев, он рассказывал то, что если кто-то начинал критиковать или что-то говорить против Шрилы Бхакти Сиддханты Сарасвати Прабхупады, то Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махарадж, он тут же писал такие очень сильные статьи против Бабаджи, против всех вот этих оскорбителей. Many articles he wrote, Саули Сала, Биде Горот, Равунет, Shitaharan, he wrote many things against the Bhavaji Sampradaya. And they tried to quote Krish against Bhakti Vargan Keshava Sri Maharaj. И Шрила Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махарадж, он написал много-много статей против Бабаджи, и те хотели даже его посадить за это. Because nowadays they are not published this article, so people they don't understand. What is
our difference between Bhavadi Sampradayas and in our Bhakti Siddhanta Saraswati Swami. Но проблема в том, что в наше время никто не публикует вот эти вот самые статьи, в которых объясняется, в чем же разница между линией Гаудия Вайшнавов и Бабаджи Сампрадаи. Люди не понимают этих вещей. So in the same way, Gurudev he also wrote many articles in Krishna Babaji Sampradaya. Just I also mentioned that Bhakti Gantha Panchakam. That I remember, Gurudev also wrote and he also distributed this book in free many places. И Шрила Гурудев, он написал много книг и статей на эту же тему. И также одна вот эта известная его книга «Бхакти Гранта Панчикам». И мы распространяли эту книгу бесплатно, везде там, на Радхакунде, по всей Дхаме. Then Бабаджи Сампрадаяс and also others, they tried to court case against Шрила Гурудев Нандашан Махарадж. Бабаджи Сампрадая, вот эти вот личности, они хотели, ну как, опровергнуть это. But they cannot do because they Gurudev wrote in Shastra Praman. Then everything is Gurudev gave the evidence from the Shastra. Но они не могли, потому что Гурудев, он откуда брал вот эти все доказательства из Шастр. So nowadays those who took Diksha, Sannyas from Gurudev and then going and taking their remnants, this is called one kind of offense, apparat. В наши дни те, кто приняли дикшу, даже саньясу от Гурудева, они ходят туда, принимают там остатки просады этих бабаджи, и все это один из видов оскорбления, тяжелое оскорбление. How Gurudev view us very merciful and embodiment of magnanimous. Unqualified person, he also gave sannyas, but he gave up sannyas days. That is called Banarir Golai Muktaha. And if you give the pearls in the neck of the monkey. Monkey can understand the meaning of the necklace pearls. Да. И Гурудев объясняет то, что Шрила Гурудев Шриланаранга Госвами Махарадж, он давал саньяси даже тем, кто был неквалифицирован для этого. Но за своей щедрости и за своей милости он давал эти вещи. Но сейчас мы смотрим, что такое. И такой пример дается то, что это то же самое, как надевать жемчужное ожерелье на шею обезьяны. Обезьяна, она поймет, нет, она попробует, ничего такого, ничего особенного. So they want his class also. I know, in my sangha, there are many persons, they are not qualified to teach sannyas, but I give him how to encouragement for the preaching, and maybe one day they will be qualified. И Шрила Гурудев, он в своей катхе, он говорил эти вещи, то, что я даю саньясу даже тем, кто не квалифицирован. Для чего? Для проповеди, для того, чтобы они прогрессировали. И однажды они будут квалифицированы. So very carefully, everybody should do bhajan and sadhan and give the respect in our guru. Очень осторожно и внимательно нужно совершать бхаджана садхану и выражать почтение всей нашей гуру парампаре, следовать ей. And chant holy name, every day chant one like holy name. И воспевать святые имена. Гурудев говорит, каждый день воспевайте один лакх святых имен, 64 круга. Совершайте бхаджана садхану. This is our aiming of it. You cannot do this another thing. If you cannot do chant one like holy name to the self in that thing. So pray to Krishna and Krishna will help you. How to go and chant, chant holy names, more and more. Because without Kriti, your taste may not will come of the chanting the not one like holy name. Но если у вас не получается, это другой вопрос. Но все равно нужно молить Кришну. Нужно постоянно воспевать, молиться Кришне. Как же мне больше и больше воспевать святых имен? Я хочу воспевать как минимум один лад. И Кришна, он, вы будете постепенно нарабатывать сукритти. Если у вас нет сукритти, вы не можете этого сделать. Но вы молитесь, и однажды это придет. Такая квалификация. И оставьте плохое общение, асат-сангу, вот эти три вида, которые Гурудев перечислил. Такими личностями нельзя общаться.
Jai, Jai Gurudev, Gurudev, Hare Krishna, Namaste. Who is that? You see, Yakov, Yakov.